अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हर इंसान जो दुनिया में आता है उसका एक मौत का दिन भी मुकर्रर है। Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Каждому пришедшему в этот мир человеку назначен день его смерти. Всевышний Аллах говорит в Священном Коране, что каждая вещь в этом мире смертна. Но человеку Всевышний Аллах даровал радостную весть о том, что после того, как закончится его временная жизнь в этом мире, начнется его вечная жизнь. И люди, совершающие в этом мире поступки, соответствующие желанию Всевышнего Аллаха, и отдающие предпочтение воле Всевышнего Аллаха перед всем иным, станут наследниками благ Всевышнего Аллаха последней вечной жизни. Прощение и милость Всевышнего Аллаха приблизит их к Аллаху, потому что они старались обрести довольство Всевышнего Аллаха и старались достичь той цели, которую Всевышний Аллах поставил перед своими слугами. Истина является то, что прощение и милость Всевышнего Аллаха всеобъемлющая, и Он укутывает в чадру своей милости человека, совершившего даже самое малое доброе дело. Даже в том случае, если он не старался постоянно обрести довольство Всевышнего Аллаха. Но для тех людей, которые делают стремление обрести довольство Всевышнего Аллаха целью всей своей жизни и по мере своих сил стараются выполнять свои обязанности по отношению к Аллаху и свои обязанности по отношению к людям, главной целью является распространение и возвышение религии Всевышнего Аллаха. Каждый ребенок и каждый взрослый человек не устают говорить о высокой нравственности этих людей. Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, передал нам слова Всевышнего Аллаха о том, что для таких людей им предписан рай.
Всевышний Аллах даровал радостную весть также и тем людям, которые, жертвуя своей жизнью ради его религии, обретают статус мучеников. Всевышний Аллах говорит, что эти люди, несомненно, покинули этот временный мир, и в глазах мира они умерли или были убиты, но они обрели вечную жизнь у Всевышнего Аллаха, и поэтому не называйте таких людей мертвыми, потому что они живые. Уход из этого мира таких людей дает жизнь остающимся людям. Поэтому те люди, которые живут ради обретения довольства Всевышнего Аллаха и готовы принести любое пожертвование ради возвышения Его имени, и они делают это безо всякого страха, обретая посредством этого вечную жизнь. В то же время они учат своих братьев по вере способу обретения истинной и вечной жизни. Сегодня мы видим, что все члены общины верующих в Мессию Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, или большая часть их, стараются прожить свою жизнь до своего последнего вздоха ради распространения ислама, жертвуя всем ради этого. И среди них есть те, кто за то, что они приняли Мессию Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, стали подвергаться гонениям и притеснениям гонителей и притеснителей, и, обретя статус мучеников, они предстают перед Всевышним Аллахом. Сегодня, говорит Хузур, я расскажу о двух таких людях. Один из них является слугой общины, умерший своей смертью, а второй — смертью мученика. Первый человек, войдя в духовное войско Мессии Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, с самого детства и до самой своей смерти старался донести до мира благую весть святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, ту благую весть, для продолжения распространения которой, согласно пророчеству святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, Всевышний Аллах воздвиг искренне и самозабвенно любящего его Хазрата обетованного Мессии Махди алейхиссалам. Имя этого искреннего человека, который всегда был готов пожертвовать ради религии всем и даже своей жизнью, Хафиз Джабраиль Саид, который до своего последнего вздоха, используя все свои способности, старался продолжать выполнять миссию Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. Он работал с большой страстью и энергией, и он, безусловно, выполнил свой обет посвящения, будучи правдивым слугой общины и посвятившим себя служению религии. Этот искренний слуга общины родился на африканском континенте в маленькой деревне Ганы, на расстоянии 1000 миль от Кадиана и Рабвы. В ней не было условий для получения образования, но Всевышний Аллах, благодаря мольбам и добрым желаниям его отца, даровал ему возможность запомнить весь священный Коран и сделал его хафизом совершенной книги Всевышнего Аллаха, которую он ниспослал своему великому посланнику, саллаллаху алейхи вассалям. И он не только даровал ему честь стать хафизом священного Корана,
но и даровал ему глубокое понимание религии и даровал ему возможность распространять великое учение священного Корана своему народу अपने फजल से अल्लाह ताला ने उसे и другим народам. और यूं घाना का ये बावफा मुखलिस सपूत खुलफाए वक्त का सुल्तान नसीर बनकर जमात Таким образом, благодаря тому, что बहुत से этот искренний и преданный сын Ганы был могучим помощником халифа времени, общине Ганы оказана высокая честь. साहब की गुज़श्ता दिनों में घाना में वफात हुई है। Господин Хафиз Джабраиль Саид Сахиб несколько дней назад скончался в Гане. कुछ तो हसीन है वो मैं बयान करता हूँ। Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. मुकर्रम हाफिज अहमद जिब्राइल सईद साहब Сейчас, говорит Хузур, я расскажу о нем подробнее. थे और नायब अमीर सालिस भी थे। Уважаемый Хафиз Ахмад Джабраиль Саид Сахиб был миссионером и третьим заместителем главы общины Ганы. के दिन उनकी कौरले Он умер 9 ноября 2012 года в пятницу в больнице Корлиго в городе Акра, проболев около месяца. उस दिन मैंने दुआ के लिए भी ऐलान किया था, लेकिन उस वक्त वो अल्लाह ताला के हुजूर हाजिर हो चुके थे, काफ़ी अरसे से बीमार थे। В тот день, 9 ноября, я попросил молиться за его здоровье, но в то время он уже предстал перед Всевышним Аллахом. मैं यहाँ लंदन में और अमेरिका में भी डॉक्टर्स को भिजवाई गई थी, क्योंकि वहाँ Врачи Ганы послали отчет о его болезни врачам Великобритании и США, потому что они сами не могли поставить диагноз его болезни. По совету врачей в Великобритании и США необходимы были дополнительные анализы, и мы думали о том, чтобы отправить его на лечение в Лондон или в США. Но по предопределению Всевышнего Аллаха он скончался. और कार्रवाई हो रही थी, लेकिन खुदा ताला की तकदीर गालिब आई और उनकी उसमें वफात हो गई। मुकर्रम हाफिज साहब 2 फरवरी 1954 में पैदा हुए। आपके वालिद साहब मुसफ़ो जिब्राइल सईद साहब गाना के Уважаемый господин Хафиз родился 2 февраля 1954 года. Его отец, господин Масуфо Джибраиль Саид, был первым местным миссионером Ганы. काम किया और बड़े कामयाब मुबल्लिग थे। Он учился у миссионеров общины, приехавших в Гану, и после этого приступил к практической деятельности. रब्बा गए थे और मदरसतुल हिफ्ज़ में Он был очень успешным миссионером. खुदा के फजल से В 1970 году Ахмад Джабраиль Саид приехал в Рабву с целью стать хафизом священного Корана, и для этого он поступил в медресе Туль-Хифз, готовивших хафизов. ज़राए शफ़क़त से कलाई पकड़ने का मुकाबला भी किया। И он стал первым халифом из мусульман Ахмади Ганы. आपको Ему также была оказана честь тем, что третий халиф обетованного Мессии с любовью состязался с ним в армрестлинге. जामिया में तालीम हासिल करने के लिए Став хафизом священного Корана, он вернулся в Гану, и через несколько месяцев он снова поехал в Рабву для учебы в Джамия Ахмадия, Ахмадийском университете. यूनिवर्सिटी से फाजिल अरबी का इम्तिहान भी В 1982 году он его успешно окончил и стал миссионером. Вместе с этим он успешно сдал экзамены по арабскому языку в Пенджабском университете. जरूरी गाना के एक शहर टचीमान में После того, как он вернулся в Гану 15 сентября 1982 года, जिनका он получил назначение в город Чичиман के बाद फिर आपको для работы там в качестве миссионера. फिजी भिजवाया गया। Под его руководством оказался район Брангхафу, а через 4 года он был 1987 में отправлен на Фиджи तवालू भिजवाया गया। в район Лабаса. आप तवालू के पहले बाकायदा В августе 1987 года он был направлен в Тувалу आपने साउथ पैसिफिक и был первым миссионером в этой стране. जो मुल्क भी थे За время работы в Тувалу он донес весть Ахмадията также и до Маршалловых островов, में अहमदी Соломоновых островов और जमातें कायम की। इस तरह आपको ये सादत भी हासिल हुई। и Микронезии 3 ममालिक में и создал там ахмадийские мусульманские общины. Таким образом, он имел честь установить Ахмадият в этих 3 странах. आप हमसाया मुल्क करीबाती में तशरीफ ले गए।
1991 году он приехал в Тувалу, соседнюю страну Кирибати, и оставался там длительное время. Таким образом, он стал первым миссионером общины в этой стране. Проработав 8 лет в южно-тихоокеанских странах и донеся до них весть Ахмадията, в 1994 году он вернулся в Гану. И четвертый халиф обетованного Мессии, рахималлаху тааля, назначил его заместителем главы Ахмадийской мусульманской общины Ганы по проповедованию. И он осуществлял свое служение на этом посту до самой своей смерти. Под его руководством в Гане было организовано много курсов по воспитанию и проповедованию для новообращенных членов общины и имамов. Миссионеры и имамы, вошедшие в Ахмадийскую мусульманскую общину, уже имели какие-то знания по религии. Но для того, чтобы научить их истинному учению ислама и традициям Ахмадийской мусульманской общины, под руководством господина Хафиза Джибраиля также проводились специальные курсы. Под его руководством были достигнуты большие успехи в проповедовании, благодаря чему общине были дарованы бесчисленные новые плоды, и были созданы новые общины, и эти новые общины построили много новых мечетей. Я, говорит Хузур, настоял на том, чтобы он связался с теми людьми, которые приняли Ахмадият после встречи с нашими людьми, но затем долгое время не имели контактов с общиной, и в результате оказались под влиянием других улемов, которые ввели их в заблуждение, и они отдалились от общины. Я настоял на том, чтобы господин Хафиз Сахиб встретился с этими людьми и укрепил их связь с общиной. По милости Всевышнего Аллаха, Хафиз Сахиб проявил в этом деле большую активность, и благодаря тому, что он приложил много усилий, тысячи людей возобновили свою связь с общиной и укрепили свою веру. Господин Хафиз Сахиб написал книгу под названием «Ислам на островах. Удаление препятствий». В этой книге он ответил на вопросы об Ахмадияте, задаваемые жителями островов Тихого океана. В 2011 году, во время ежегодного собрания общины Великобритании, он выступил с докладом на тему «Ахмадийский халифат. Отличительная особенность Ахмадийской общины». После его возвращения с островов Тихого океана в Гану, он неоднократно снова направлялся на них, потому что он имел там большой авторитет и пользовался уважением людей, и очень хорошо проповедовал и воспитывал людей. Он был на Южно-Тихоокеанских островах в октябре и ноябре 2001 года и в 2003 году. Во время своей полуторамесячной поездки в 2001 году он укрепил отношения жителей этих островных государств с общиной, включая следующие страны: Западная Самоа, Тонга, Кирибати, Соломоновы острова, Вануату и Тувалу. Он организовал общины в этих странах, и новые люди принесли обет верности.
आइलैंड में हाफिज साहब जबरील सईद साहब के जरिए 1988 में जमात का पौधा लगा था, अहमदियत का पौधा लगा था। В 1988 году господином Хафизом Сахибом был посажен саженец Ахмадията на Соломоновых островах. В 1991 году он прислал отчет четвертому халифу обетованному Мессии рахималлаху тааля о том, что из-за поездок на другие острова он не был на Соломоновых островах в течение 2 лет. И когда через 2 года он приехал туда, он увидел, что все его 2-летние труды пропали зря, потому что на Соломоновы острова приехал один бизнесмен с Фиджи из мусульманской лиги, который зародил сомнения в сердцах людей, и они отошли от общины. И его очень сильно расстроило то, что все его труды пропали зря. Далее он написал: «Хузур, это была моя вина, и я искренне прошу прощения. Из-за работы в других островах я не мог приехать на Соломоновы острова. В прошлом году у меня был план приехать на них, но я получил от вас письмо, что я должен остаться в Кирибати до декабря. Сейчас я снова начинаю работать на Соломоновых островах. Молитесь, пожалуйста, о том, чтобы Всевышний Аллах помог мне в достижении моей цели, и я смог одержать победу над этим бизнесменом из мусульманской лиги, который оказывает финансовую помощь Кувейт». И хотя ислам пришел на Соломоновы острова благодаря Хафизу Сахибу, если говорить кратко, то 4-й халиф обетованного Мессии рахималлаху тааля выразил свое неудовольствие тем, что произошло, и был очень расстроен. После этого Хафиз Сахиб потерял покой и принял твердое решение снова добиться того, что было потеряно. Он напряженно трудился там 2 года и смог отдохнуть только тогда, когда смог укрепить саженец Ахмадията в этом регионе. Сейчас, по милости Всевышнего Аллаха, количество мусульман Ахмади насчитывает там сотни человек, и это количество увеличивается. Хафиз Сахиб вместе с другими служителями общины провел работу по регистрации общины на Соломоновых островах и создал там комитет служителей общины. Во время своих последующих поездок в эту страну Хафиз Сахиб сыграл важную роль в становлении и укреплении общины на Соломоновых островах. Как я уже сказал, говорит Хузур, община зарегистрирована. Там есть миссионерский центр общины и мечеть. В 2005 году, когда я приехал в Австралию, говорит Хузур, глава общины на Соломоновых островах господин Мубашир Мартин Гар на встрече со мной сказал, что он принял Ахмадият в 1994 году благодаря господину Джабраиль Саиду. И до этого в их стране не было ни одного мусульманина. Ислам пришел в эту страну через Ахмадийскую общину, и эта честь была дарована Джабраиль Сахибу. В другом своем отчете господин Джабраиль Сахиб рассказывает, что 9 сентября 2001 года он приехал на Фиджи и, отправившись оттуда 10 сентября на Маршалловы острова, он на 2 дня остановился в Кирибати. В это время, 11 сентября, в США произошло событие, связанное с центрами мировой торговли. И поскольку на Маршалловых островах находится большой аэродром армии США, и система безопасности этой страны находится в их руках, то он начал беспокоиться, не зная, как ситуация будет развиваться дальше, потому что он помнил, что когда началась война между Ираком и Кувейтом, он находился на Маршалловых островах, и ему пришлось испытать много трудностей. Далее он пишет: «Я много молился и думал о том, что будет лучше, остаться здесь, в Кирибати, или все-таки поехать на Маршалловы острова. Мне сказали, что сейчас очень плохие обстоятельства, и вы выбрали не лучшее время для проповедования, и вам лучше вернуться назад. Я много молился о том, чтобы я приехал сюда по наставлению халифа обетованного Мессии, алейхиссалам. И без достижения этой цели я не могу вернуться, какими бы тяжелыми ни были обстоятельства. Говоря коротко, сердце подсказало мне, что я должен ехать дальше, и я на самолете прилетел на Маршалловы острова».
После событий в США усилился контроль во всех аэропортах. И я увидел, как в аэропорту на Маршалловых островах был задержан один мусульманин из Пакистана только из-за того, что он был мусульманином. Один из офицеров, проверяя мой паспорт, спросил меня: «Чем вы занимаетесь?» Я ответил: «Я миссионер». По моему имени он, вероятно, понял, что я тоже являюсь мусульманином, и спросил: «Какова ваша вера?» Я ответил: «Я мусульманин Ахмади». Через какое-то время он снова спросил о моей религии, я снова ответил: «Я мусульманин Ахмади». После этого он открыл мне визу на 1 месяц, и по милости Всевышнего Аллаха мне был разрешен въезд в эту страну. В своем другом письме он написал: «Прибыв в этот регион, я узнал, что сейчас, когда все средства массовой информации совершают нападки на ислам из-за Аль-Каиды и Усамы бен Ладена, моя поездка была очень важна. После событий в Нью-Йорке люди не были готовы говорить об исламе и боялись даже приблизиться к мусульманам. И в это время я получил возможность защитить ислам и подготовил местных мусульман Ахмади для защиты ислама». На радио Кирибати начались пропагандистские программы против ислама. Это очень беспокоило местных мусульман Ахмади, поэтому я связался с менеджером этого радио и попросил их предоставить мне время. Альхамдулилля, мне было представлено время, и я очень подробно рассказал об исламе, включая тему о джихаде, проявлении усердия во имя Бога в исламе. Альхамдулилля, мое выступление на радио принесло большую пользу. Стало ясно, что решение, принятое халифом времени, было правильным, и результатом моей поездки в эти островные страны было не только то, что я получил возможность защитить ислам, но и принесение обета верности 49 людьми. Да, в то время там люди боялись даже приблизиться к мусульманам, но по милости Всевышнего Аллаха были даны 49 обетов верности. Затем он пишет: «По милости Всевышнего Аллаха я получил возможность выполнить работу по регистрации общины и ее становлению, созданию комитета служителей общины и сделать другие дела». Работавшие с ним миссионеры и призывающие к Аллаху в Гане говорят о нем, что его страсть к проповедованию была очень сильной, и он трудился на этом поприще и днем, и ночью. Он отправлял призывающих к Аллаху, и затем сам приезжал и смотрел на то, как они работают и где они работают. Он обладал безграничным терпением. Если человек, находящийся под его руководством, совершал какую-то ошибку, он поправлял его с большой любовью. Он знал о делах своих друзей и их семей и помогал им в решении их проблем. Если приходили жалобы на какого-то миссионера, то вместо того, чтобы сразу уволить его, Хузур поясняет, речь идет о местном миссионере, он прилагал усилия для того, чтобы исправить его ошибки, повысить эффективность его работы и сделать полезным общине. Хузур поясняет, некоторые люди очень быстро принимают решение об увольнении людей, но он очень старался сделать полезными местных миссионеров. Работавшие с ним местные миссионеры из Ганы пишут, что он имел очень хорошие отношения с большими богословами из других общин, и он поздравлял их с праздником Ида и отправлял им подарки. Он был очень активным и всегда был готов к служению общины. Результатом его проповедования является то, что Ахмадийская община получила большое признание в северных районах Ганы. Хузур поясняет, 20-25 лет назад казалось, что Ахмадийской общине будет трудно войти в северные районы Ганы. Там было только несколько мусульман Ахмади, потому что местные имамы оказывали очень сильное противодействие общине. Когда Ахмадият впервые пришел в северные районы Ганы, возбуждались судебные дела против мусульман Ахмади, их штрафовали и сажали в тюрьмы.
Но сейчас, по милости Всевышнего Аллаха, ситуация там в корне изменилась, अल्लाह ताला के फजल से मस्जिदें भी и там строятся ахмадийские मечети, इमामों में से बल्कि उनके इमामों и में в общину вступают местные мусульмане и их имамы. तो जमात में पहचानी जाती है। अक्सर लोगों को खामोशी के साथ सदका और खैरात भी देते रहते थे ये हाफिज साहब। आपके ताल्लुकात अमीर और गरीब हर Далее они пишут, он скрытно помогал людям и поддерживал хорошие отношения со всеми людьми, и богатыми, и бедными, и всегда старался помогать людям в решении их проблем. अब आपके साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात Он обладал способностью сделать так, что люди начинали хорошо работать. तहरीक करते थे। Он имел хорошие отношения с богатыми мусульманами Ахмади Ганы, и с их помощью Ахмадийской мусульманской общиной Ганы было построено много мечетей. Он объяснял им, что Всевышний Аллах оказал им свою милость, и вы должны выразить Ему свою благодарность, построив мечети в бедных районах. Поэтому в Гане построено много мечетей силами и средствами местных людей. हमारे खून में है, हमारी जीन्स में है। मेरे वालिद В одном из своих интервью по МТА он сказал: «Посвящение служению религии и преданность Ахмадийской мусульманской общины у нас в крови. Мой отец был первым миссионером общины в Гамбии, и затем эта ответственность была возложена на Чодри Мухаммада Шарифа, а мой отец уехал для служения общине в Либерии». हमारी के अयाम में भी उन्होंने जो मुझे Хафиз Сааб действительно был преисполнен чувством служения общине и обладал глубоким чувством ответственности. आईसीयू में उन लोगों Во время своей болезни, уже перед своей смертью, он написал мне письмо из больницы, находясь в реанимационном отделении. से इंतहाई तकलीफ में खत तहरीर Обычно люди, находящиеся в реанимации, бывают не в состоянии что-то делать, но он написал мне письмо, в котором написано: यानी आखिर वक्त «Я пишу вам письмо, находясь в реанимации, из моих глаз текут слезы. Хузур, дел еще очень много, но у меня совсем нет сил». कि किस तरह इस्लाम और अहमद का पैगाम मुल्क के कोने कोने में पहुंच जाए और तमाम घानियंस को То есть до самого последнего мгновения своей жизни он беспокоился о том, что благая весть ислама и Ахмадията, чтобы благая весть ислама и Ахмадията дошла до всех уголков его страны. पाकिस्तान जाने का वाकया भी सुनाया। जो बड़ा И все жители Ганы были приведены в Ахмадият, истинный ислам. जमात ने फैसला किया कि किसी बच्चे को कुरान मजीद В одном из своих интервью он рассказал о том, как он поехал в Пакистан. И это является очень интересным событием. और कहते हैं Он рассказал, что община Ганы приняла решение отправить в Пакистан какого-нибудь ребенка для того, чтобы он выучил священный Коран. इस वक्त И для этого они проэкзаменовали школьников и выбрали из них его. और इब्राहिम बिन याकूब साहब И когда его отец спросил его об этой поездке, он дал свое согласие. ये पाकिस्तान भिजवाए Община Ганы в то время выбрала 2 людей для того, чтобы отправить их на учебу в Джамия Ахмадия. चेकअप हुआ। वो दोनों तो इस Первым из них был Мухаммад бин Салих, बारे में डॉक्टर साहब ने कहा и вторым Ибрахим бин Якуб. उनमें हल्का फुल्का है। Сейчас они работают миссионерами в Тринидаде. हालात हैं गर्मी और शदीद सर्दी। Он написал: «Мы втроем проходили медосмотр, они оба успешно прошли его, а обо мне врачи сказали, что я очень худой. У меня недостаточный вес, и я не могу вытерпеть летний зной и зимнюю стужу Пакистана. И объявили, что по состоянию здоровья я не подхожу для этой цели». उनसे कहने लगे Это очень огорчило моего отца, и он стал много молиться, и однажды сказал господину Аттауллах Калиму, который в то время был главой общины Ганы: तहज्जुद पढ़ रहा था। «Мой сын обязательно поедет в Пакистан». वाज़ेह आवाज़ आई Глава общины спросил, как он поедет. Мой отец ответил: «В то время, когда я совершал молитву Тахаджуд, я услышал голос, который ясно произнес: воистину, для богобоязненных есть достижение». कहते हैं मेरे वालिद साहब ने मुझे В эти дни я много молился за своего сына, и эта радостная весть относится к нему. तवज्जो की कि मैं खाया करूं। Мой отец купил мне продукты и сказал, что я должен больше внимания уделять своему здоровью. तो डॉक्टरों ने मुझे मेडिकली फिट कर दिया और ये लिखा कि लड़का Через 2-3 недели я снова проходил медицинское обследование, и в этот раз врачи признали меня здоровым и написали, что я абсолютно здоров и у меня нет никаких проблем. लिखा करते थे कि तुम्हारा जाना खुदा ताला की तकदीर Когда я уже находился в Пакистане, мой отец написал мне: और फिर इन्होंने भी अपने वालिद साहब की ख्वाहिश «Твоя поездка в Пакистан является предопределением Бога, поэтому относись к своей учебе очень серьезно». Хузур поясняет, он полностью выполнил желание своего отца. और दो बेटियां छोड़ी हैं। गुलाम हिब्बार बाप और У него осталась супруга
Хина Саид, 2 сыновей и 2 дочери, имена которых следующие: Хиба Арбаб, Саба Коджо, Мунир Аль-Хади, Тахмима. Он старался, чтобы его дети были первыми в религиозных и светских знаниях. По милости Всевышнего Аллаха, их связь с общиной очень прочная, и они в числе первых и в религиозных науках, и в светских. 3 из них закончили магистратуру, 1 из дочерей учится в аспирантуре. По милости Всевышнего Аллаха, уважаемый Хафиз Сахиб имел честь совершить хадж. Один из его друзей, который вместе с ним учился в Ахмадийском университете в Рабве, уважаемый Ильяс Мунир, миссионер общины в Германии, пишет: хотя Хафиз Джабраиль Сахиб поступил в Джамия Ахмадии на следующий год после меня, но он опережал многих студентов старших курсов. Я видел его еще маленьким ребенком, когда он приехал в Рабву для обучения в медресе, готовящим хафизов священного Корана. Всевышний Аллах даровал ему не только честь стать хафизом, но и очень приятный голос, которым мы наслаждались во время обучения в джамия и затем на различных собраниях общины. Я видел его очень способным миссионером, обладающим глубокими знаниями и большой склонностью к своей работе. Он был крепок телом и в то же время очень смиренным и повинующимся. Хузур объясняет, он был слабым ребенком, но постепенно он окреп, и к окончанию университета его рост составлял около 185 сантиметров. Далее он пишет: покойный был человеком, хорошо понимающим систему общины и следующим ей во всем, даже в самых малых делах. Он был очень терпеливым человеком. Однажды кто-то, думая, что он не понимает язык пенджаби, сказал о нем недостойные слова, но он понял их, но не подал вида, чтобы сказавшему их стало это известно. Абдус Самихан, редактор газеты «Аль-Фазл» в Рабве, пишет, что господин Хафиз Джабраиль Сахиб и я были однокурсниками в джамия Ахмадия с 75 по 82 годы. Хафиз Сахиб был очень трудолюбивым, ответственным, любящим общину и уважающим всех преподавателей. Он хорошо учился языку урду и помогал однокурсникам по английскому языку. Он писал статьи на разные темы, делал выступления на английском и арабском языках, и между нами проходило хорошее состязание в этом. Его лицо постоянно излучало радость и веселье. Хузур подтверждает: да, я тоже видел на его лице радость и веселье. Какими бы трудными ни были обстоятельства, я никогда не видел на его лице следов печали. Он всегда улыбался. Я видел его таким и в Гане, и здесь, в Великобритании. Далее он пишет: он любил играть и хорошо играл в футбол. Он участвовал в делах молодежной организации общины и не прерывал отношений со старыми друзьями. Когда в 2005 году он приехал в Кадьян, он собрал там всех своих друзей. Есть и другие воспоминания об Ахмаде Джабраиле Саид Сахибе, в которых говорится, что он имел честь проповедовать в соседней с Ганой стране, в северных районах Того. Он несколько раз приезжал туда и совершал свое служение по проповедованию. В то время общине там оказывалось сильное противодействие, но благодаря его усилиям в 5 районах Того — Мампага, Мамплуга, Манго, Боле и Лимакара — были созданы ахмадийские мусульманские общины. Он также несколько раз приезжал в Буркина-Фасо, и там он тоже имел честь участвовать в программах общины по проповедованию и воспитанию. Господин Фазлулла Тарик, глава Ахмадийской мусульманской общины Фиджи, пишет: когда господин Хафиз Джабраиль Сахиб в 2003 году приехал на Фиджи, мне посчастливилось впервые встретиться с ним и работать рядом с ним. Я могу свидетельствовать о его хорошей привычке. Когда он ночью просыпался, он начинал читать священный Коран. Кроме того, он был хафизом священного Корана, у него было много других достоинств. Он обладал большим опытом проповедования. С каждым человеком он беседовал в соответствии с его пониманием.
Вместе с религиозными знаниями он обладал также многими светскими знаниями. Как и всякий успешный миссионер, во время своих бесед с людьми он доносил до них благую весть ислама. Он говорил очень просто и с улыбкой рассказывал о сложных вещах простым и доступным языком. Господин Ибрахим Экеер, миссионер в Кирибати, в своем письме пишет: господин Хафиз Ахмад Джабраиль Саид часто приезжал с целью проповедования в Кирибати, в Тувалу и на другие острова, а его семья оставалась дома. Хузур поясняет, он часто ездил в разные места и не беспокоился о своей семье. Напротив, он говорил: халиф времени выбрал меня для передачи вести ислама, и с этой целью он направил меня туда, и он молится за меня. И он не упускал ни одной возможности для проповедования и постоянно старался выполнить желание халифа времени. Когда он был назначен миссионером в Гане, он не прерывал своих отношений с островными странами и проявлял заботу о проповедовании на них. Когда в 2010 году я послал его туда, он побывал во многих местах, собрал много информации и улучшил там работу системы общины. Миссионер из Кирибати пишет: господин Хафиз Ахмад Джабраиль Саид в один из последних дней своей жизни позвонил жене уважаемого Аниси Калати, первого мусульманина Ахмади в Кирибати, и дал ей наставление поддерживать отношения с общиной, и сказал ей: вы постоянно должны помнить о том, что Всевышний Аллах даровал вам благо ислама, и вам не пришлось уезжать куда-то в поисках истины. Напротив, Всевышний Аллах оказал вам свою милость, принеся ислам в ваши дома. Поэтому никогда не прерывайте своей связи с общиной. Хузур поясняет, он звонил ей из больницы в то время, когда он тяжело болел. В такое время больной человек обычно думает только о своей болезни, а он позвонил этой женщине, находящейся на далеких островах. Одним из людей, давших обет верности посредством господина Ахмада Джабраиль Сахиба, был доктор Али Верго, принявший Ахмадият вместе со своей женой и детьми. Двое его сыновей тоже являются врачами. Уважаемый доктор Али Верго прекрасно владеет кирибатским языком, переводит на кирибатский язык священный Коран. Точнее, он уже сделал этот перевод, а сейчас осуществляет его проверку. Пусть Всевышний Аллах дарует место в раю своего довольствия этому сыну Ахмадията, которым мы можем гордиться, и пусть он дарует Ахмадийскому халифату сотни тысяч подобных ему помощников. Мы испытываем сильную печаль от ухода такого способного, искреннего и преданного слуги общины, но довольствием решением Всевышнего Аллаха является признаком верующего. И слова «Инна илляхи ва инна иляхи раджиун» являются нашей опорой и мольбой. Пусть Всевышний Аллах удалит от нас, простых смертных, те переживания, которые появились в нас. В Гане сейчас уже есть медресетуль хифз, медресе по подготовке хафизов священного Корана. Я думаю, говорит Хузур, что уже был первый выпуск хафизов в этом медресе. Там также уже работает Ахмадийский университет по подготовке миссионеров общины, который будет работать в Западной Африке и, возможно, по всей Африке. Дай Аллах, чтобы из этого университета вышли такие же прекрасные слуги общины, как Хафиз Сахиб, и даже лучше его, которые следовали бы по тонким путям богобоязненности. Сейчас, говорит Хузур, как я уже сказал раньше, я расскажу о втором из двух людей, принятых Всевышним Аллахом, который обрел степень мученической смерти несколько дней назад в Кувейте. Он стал одним из тех людей, о которых Всевышний Аллах говорит в Священном Коране. И никоим образом не считай тех, которые убиты на пути Аллаха, мертвыми. Напротив, они живые, у владыки их они наделяются. Сура Аль-Имран, аят 170. Как я уже
сегодня сказал, говорит Хузур, эта честь даруется членам Ахмадийской общины, которых убивают на пути Всевышнего Аллаха, и они жертвуют своими жизнями, сохраняя свою веру. Как я уже многократно говорил, враги никогда не смогут заставить мусульман Ахмадия отречься от своей веры посредством своих хитростей, запугиваний и убийств. Иншаллах. Имя этого мученика, уважаемый Манзур Ахмад, сын уважаемого Наваб хана из Куэйта. Он обрел мученическую смерть 11 ноября 2012 года в квартале Сейт-Лайт-Таун в Куэйте. Ахмадият пришел в их семью благодаря прабабушке его отца Наваб хана, ее имя Багбари, госпожа Багбари. Госпожа Баго жила недалеко от Кадьяна в деревне Нангал. Она принесла обет верности самому Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам и таким образом стала его сподвижницей. После создания Пакистана эта семья переехала в Сахивал, и в 1965 году они переехали в Куэйту. Мученик Манзур Ахмад родился в 1978 году в Куэйте. После окончания 10 класса в 1996 году он начал свой бизнес, открыв магазин по продаже комплектующих для компьютеров. И Аллах благословил его бизнес. Событие его мученической смерти было следующим. Утром 11 ноября 2012 года, примерно в 8 часов, он вышел из своего дома, находящегося в квартале Сейт-Лайт-Таун, чтобы пешком пойти в свой магазин. К нему подъехали два человека на мотоцикле. Один из них, сойдя с мотоцикла, подошел к господину Манзуру Ахмаду и стал целиться в него. Но он бросился на него, и между ними завязалась борьба. Этот человек хотел схватить Манзур Сахиба, но он вырвался и побежал к дому. Поскольку их было двое, и они были на мотоцикле, то он принял единственно правильное решение найти спасение в доме. Но, подбежав к двери, он споткнулся и упал. Это позволило нападавшему догнать его и начать стрельбу. Одна пуля скользнула по его голове, а вторая пуля попала ему в затылок и вышла из переносицы. В результате он стал мучеником. Покойный мученик долгое время сталкивался с противодействием из-за своих религиозных взглядов. Продавцы соседних магазинов тоже были в числе противодействующих ему. В последнее время в этом районе проводятся акции бойкота против членов Ахмадийской мусульманской общины. Один маульви, приехавший из города Дер-Гази-хан, круглой мечети в районе Сейт-Лайт-Таун, объявляет фетвы о законности убийства мусульман Ахмади и распространяет литературу, подстрекающую людей к действиям против мусульман Ахмади. В прошлом году в соседнем магазине одного противника Ахмадията возник пожар, но они не извлекли никакого урока из того, что огонь уничтожал все, что находилось в этом магазине. Магазин мученика, который расположен совсем рядом, лизали языки пламени, но Всевышний Аллах чудесным образом спас его, и даже сохранилась пластиковая табличка с названием его магазина. Увидев все это, люди были поражены, но этого оказалось недостаточно для того, чтобы глаза этих людей открылись. Покойный мученик очень любил всю свою семью. Если кто-то нуждался в финансовой помощи, он помогал ему. Он был очень гостеприимным человеком и не позволял гостям общины, приехавшим из центра общины в Рабе, уехать без того, чтобы оказать им гостеприимство. Если кто-то приезжал из центра общины и какой-то другой мусульманин Ахмади принимал его у себя, то он настоятельно просил, чтобы гость обязательно посетил его дом. Он у себя в доме организовал программы по духовному воспитанию на 40-50 человек и готовил для них пищу, и сам служил своим гостям. Он активно участвовал во всех делах общины. Он имел честь служить общине в качестве заместителя руководителя молодежной организации квартала Сейт-Лайт-Таун, секретарем Вакфи Джадид, секретарем Тарика Джадид. Также он был членом комитета по безопасности и воспитанию. Мученик, по милости Всевышнего Аллаха, был муси. Он вступил в систему васията в 2007 году. За неделю до его мученической смерти его отец видел во сне толпу людей, собравшихся на чью-то свадебную церемонию, и он провожал жениха и сопровождающих его людей за невестой.
Его жена также видела во сне, что он идет по дороге со своими детьми и женой брата своего мужа, и на них напала черная собака. Она спряталась за женой брата своего мужа и сказала: «Молитесь». Но эта черная собака вцепилась в ее шею. Этот мученик, кроме своего отца, господина Навабхана, жены Шабаны Манзур, двоих дочерей, 10-летний Наманы Манзур, являющийся вакфинал, 8-летний Фаизи Манзур и 6-летнего сына Таухида Ахмада, тоже вакфинал. Он оставил также брата Масуда Ахмада и сестер. Мать мученика уже умерла, но вторая его мать жива. После пятничной молитвы, говорит Хузур, я возглавлю заупокойную молитву по этим двум покойным, один из которых является мучеником. Молитесь за всех мусульман Ахмади в Пакистане, за всех ахмадийских мучеников, выполняющих свои обеты преданности. Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы наступило то время, когда мусульмане Ахмади смогут свободно дышать. С сегодняшнего дня начинается месяц Мухаррам. В этот месяц противники общины стараются причинить мусульманам Ахмади больше страданий. И они убивают даже друг друга. И вместо того, чтобы извлечь урок из того, что произошло в этом месяце Мухаррам, мусульмане убивают мусульман. Молитесь за них и в этом месяце уделяйте особое внимание чтению молитвы Дуруд Шариф и подаяниям. И молитесь за всю мусульманскую умму, для которой наступили очень тяжелые дни, чтобы Всевышний Аллах даровал мусульманам возможность избрать путь истины, чтобы они обрели спасение от этих трудностей и наказаний. Для них нет никакого иного пути спасения, кроме того, чтобы уверовать в имама времени. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر